Сильнейший шторм, пронесшийся в начале февраля этого года вдоль южного берега Крыма, нанес серьезный ущерб набережной Алушты. В результате в Профессорском уголке провалилась не только часть дорожного покрытия, но и была нарушена на сотни метров целостность соединения дорожного полотна с подпорной стеной и пляжными сооружениями. Несмотря на то, что аварийный участок набережной был вовремя огражден, люди, спешащие на работу, вынуждены перепрыгивать через зияющие пустоты, ежедневно подвергая себя опасности. А ведь совсем скоро начнется курортный сезон. Возникает вопрос, смогут ли алушинские власти гарантировать безопасный отдых гостям нашего города и смогут ли люди избежать несчастных случаев на этом участке набережной. Горожане обращаются к властям с просьбой как можно быстрее предпринять действия по реконструкции аварийного участка. Но вообще это вот опасно, вот как вот сегодня. Очень опасно. Ну как, молодому человеку не опасно прыгнуть. Ну, а если... А что бы вот хотели вы сказать вот тем людям, которые должны проводить здесь работу? Вот, надо поторопиться, конечно. Поторопиться надо побыстрее. Неудобно людям, которые здесь живут и которые отдыхают. По этому вопросу мы обратились к городскому голове Станиславу Колоту. Работы мы выполним до начала курортного сезона. Не просто восстановим это место, а сделаем его более качественным, стихийно устойчивым и не просто восстановим так, как было, а сделаем там новое благоустройство.